Ну, во-первых, как вы все знаете, дома, которые были снесены, они действительно были снесены на Проводской 9.11, они никакой исторической ценности культурной не представляют. У нас есть документ от Министерства культуры. Кому нужно, оставьте свои электронки или визитки вышли. Никакой культурной ценности они не представляли, и поэтому, поэтому снос никаким образом городу не повредил. Тем более, что это все было все было согласовано с городскими властями, у нас уже есть документы, они в Если нужно, мы вышли. Это первое, что я хочу сказать. Второе, как вы уже, наверное, знаете, мы отказываемся от строительства бизнес-центра. И это решение было принято не сегодня, не вчера, не позавчера, не на этой неделе. Это решение было принято еще в лет. Но в этом, наверное, была наша ошибка, что мы не сообщили об этом ранее всем заинтересованным сторонам. И из-за этого вся эта ситуация. Обсуждается проект не концепция, некого некий арт -проекта. Это он будет презентован, по-моему, 25 мая, да, в конце мая. Мы не начнем его строительство, мы презентуем это в широкой общественности и готовы услышать вашу обратную связь. То есть, если есть какие-то предложения, пожелания, мы все учтем. Это первое. Второе. Те знания, которые были снесены, их посадка место реконструировать. То есть, Андреевский будет выглядеть ну, почти так же, как он выглядит до этого. Как вы можете убедиться, у нас есть опыт подобный. Вот мы с нуля отреставрировали Донбасс Палас, мы его снесли сначала, а потом восстановили. Поэтому, в общем, я думаю, 25-го нам есть смысл всем собраться и обсудить тот проект, который будет Какие что новые постройки любого вида просто не выдержат Потому что регионализация, они не приспособлены к этому. Что вы можете этому Да, я слышал такую позицию. Я думаю, вам вернее ответит Но Насколько я знаю, у нас есть все разрешительные документы о том, что мы То есть люди, которые их получали, наверняка проводили все необходимые исследования. И такое таком возможно.